Ситуация в зоне АТО остается неспокойной. Вооруженные провокации продолжаются по всей линии соприкосновения, сообщил полковник Андрей Лысенко. Наиболее горячими точками остаются район Донецкого аэропорта, окрестности Мариуполя, Горловки и Счастья. За последние сутки в зоне проведения антитеррористической операции погибли четыре украинских военных, один получил ранение. Боевики возобновили активную воздушную разведку, сообщает спикер АТО. В районе Мариуполя зафиксированы полет 12 беспилотных летательных аппаратов. В Мариуполе активисты, волонтеры и власти собрались для того, чтобы обсудить проблемы города, появившиеся вследствие оккупации и его окраин. Встречу организовали представители координационного центра Майдан Мониторинг. Все это было сделано просто для того, чтобы понять, какие тут проблемы, какие тут самые нагальные проблемы. Найбільшою проблемою є транспортна, це є в Мариуполі від залізниці, Це просто ну, ставить на грань виживання місцевий бізнес, дуже сильно зашкоджує людям. Плюс це просто ну, демотивує людей, деморалізує. і. У ті люди, які ми побачили, вони ні звідки, звідки нікуди не втечуть, У них є велика решимість продовжувати тут працювати, долати будь-які перешкоди і навіть уконструювати якісь візії майбутнього, якісь плани там вони працюють над статутом територіальної громади, і над планами впровадження залучення бізнесу в місто, і я думаю, що вони все вдасть. Культурный фонд «Изоляция» познакомил Славянск с перформансом художника Сергея Захарова. Ранее акция была представлена в Киеве и Париже, затем побывала в Мариуполе и Краматорске. Инсталляция представляет собой карточный дом с изображением карикатур на боевиков незаконной организации ДНР, Владимира Путина и их пособников. По словам художника, смысл предельно прост. Когда ключевая фигура Джокера падает, вся конструкция рассыпается. То есть все это сейчас будет происходить быстро, и понятно. Все готовы. Сейчас здесь завалим, скоро завалится на самом деле. Все этого ждут, и мы дождемся этого. А подобается мне все. Все подобается. Что делается для родной Украины, мне все подобается. А что против, я двумя руками против. А вы были здесь? Время, были. Да, были здесь люди. Да, эти, была. была. И сейчас разница ощущается? Сейчас это... Я сейчас живу как в довоенное время. А во... а во время войны я из квартиры не выходила, и подвала, Так что сравнивать? С 12 апреля по 5 июля я вообще в городе не была, в центре. Ни разу. Нигде. Только сидела дома у себя. Проблемы и перспективы шахты Привольнянская. Корреспондент ОТВД побывал в городе Приволье Луганской области и выяснил, получают ли сотрудники зарплаты, каков потенциал предприятия и что нужно сделать для увеличения количества добытого угля. Подробнее о работе шахтеров в сюжете. У нас третья категория опасности по газу, метану, выброса угольной пыли нет. То есть, в принципе, защиты, защиты все есть. Во всех тупиковых выработках. Все датчиками оборудовано, все выведено на стойке. Ведется контроль. Долги по зарплате есть у вас? Ну, в принципе, уже почти закрыты. Но обостовать коллектив собирался? Ни в коем случае. Бастовка зачем, если нам нужна, нужна шахта, а не забастовка? Остановиться всегда можно, работать кто будет. Это все сделано нашими молодыми начальниками участка, вот людьми, соответственно, под их руководством. Так что вот так мы работаем. Те люди, которые задействованы на добыче угля, заработная плата составляет 8 тысяч гривен. Но в перспективе есть увеличение? Конечно, есть, конечно. Будет увеличиваться добыча, естественно, соответственно, будет увеличиваться зарплата.